А чего же мы несчастные царевны? Шутка, шучу. Просто я уже снова занимаюсь ремонтными работами. Что-то я уже подустала, так мне все это уже надоело. Я уже не помню, когда я нормально последний раз выглядела. У меня еще травма. Маникюр, клей, который используется в ремонте, растворяет, как брат сказал, акрил. Ногти в хлам, рано. И мне еще надо кучу всего тут порезать сегодня. Но я уже надеюсь, что скоро будет конец всему этому.